Пошли. Пошли, моя хорошая. Пошли сюда. А где не видно? Идем скорее, идем, моя хорошая. Идем. Недалеко там. Кстати, Все, она в туалет завела ее. пусть закрывает. Ну то пищат. Закрывай. Ты самая худая красава. Конечно. Так, ну чё? Далеко не видно. Да, отправь мы возле источников. За надо, мам. Ну, отправь его буквально на 5-10 минут, он нам нужен. Не, я не могу. Я под балок не могу сама залезть. Мне нужно, чтобы он залез под балок. 5-10 минут буквально. Давай молодого. Да. У молодого руки длиннее, наоборот. Его надо. Да я даже не достану своими руками-то. Ты хотя бы на пузо можешь лечь. Куртку снимай. Шастик, иди сюда. Блин. Чего вы лопату уносите? Новый прицел. Это что, я не трогал. Кстати, есть разница 92 реально. На 11 совещания все-таки. Ой, смотри. Маша, пускай дает. Что-то есть. Все одинаковые, черные. Сколько их там? Алло. Доброе утро. Что еще есть? Обед, сколько? Так, ну что, где ключ от балка? Нет. Почему он не на охране? Во-первых. Во-вторых,